29 числа, даже через 10, вот. я стартую в восточном направлении. Сначала у меня будет немножко Кавказа. То есть сейчас в городе Владикавказ проходит такая, все постсоветская такая, великая путешественническая тусовка под названием Дом АВП. АВП это Академия военных Путешествий, основателем которого является Антон Крутов, вот. который выступал у нас в Академии три года назад. Вот. Таня тоже давно является одним из активнейших членов АВП. С 1996 -го года. Вот, да, с 1996 -го года, с года основания, да? Mm -hmm. По-моему, в 1995 году. А, да, в 1995 был была основана АВП. Mm -hmm. вот. И во Владикавказе я планирую побыть где-то на ну, недельку. Не, не в самом городе, я хочу попутешествовать по городной Осетии, вот. Интереснейшие места, древние башни, вот. может быть свежую южную сеть. Потом у меня будет Казахстан, месяц Казахстана, около месяца Киргизии и Таджикистан. Вот. В Киргизии я буду заниматься, в Казахстане и Киргизии я буду заниматься, ну кроме познавательной темы, вот, моя традиционная журналистская тема это изучение жизни украинцев, украинских обществ история И сегодняшний день деятельность в Казахстане украинцев много, в Киргизии более 40 тысяч. Такой человек, как Петр Шаповал, вам известен, наверное, бывший посол Украины в Киргизии, он в Чернигове сейчас, он обещал мне помочь, прямо на уровне нынешнего посла, он обещал позвонить, что меня там приняли так можно лучше. вот Кроме этого я хочу объехать озеро исыкуль полностью, побывать на могиле с да? Вот. Но ну, а Таджикистан это горы, это Памир, это Памирский тракт, самая высокогорная дорога бывшего Советского Союза, э, Ошкарок. То есть я хочу пройти эту дорогу, узнать его сущность, вот. ну, познакомиться, да. познакомиться с Таджикистаном, с Памиром. После этого мой путь проляжет в Китай. — В Китае я... — Можно без чашки? — В Китае я думаю побыть сначала два месяца. Меня интересует Западный Китай. То есть тот Китай, который менее населен, где нет деревень по 500 тысяч населения, вот, где еще сохранилась первозданная природа, пустыня Такомакан, Уйгурия, где живут китайцы мусульмане. Вот. Ну и, конечно, Тибет. — О! Вот. И часть моего маршрута, я хочу, чтобы она совпала с маршрутами Николая Михайловича Проживарского. Вот. Я достал карты его маршрута, который он осуществлял в 1870-80-х годах. Вот. И вот хочу, хочу пройти по тем путям и вот посмотреть, что изменилось за 130-140 за лет после него. Потому что Я читал описание этих мест в его изложении и вот хочу посмотреть, что там сейчас. После Китая я хочу отправиться в Лаос, Камбоджу. Вот. А потом опять возвращаюсь в Китай, и Монголия, Бурятия и домой. Все путешествие рассчитано примерно на 7 месяцев. То есть старт 29 мая, -го финиш ну, где-то к Новому году.